Беззвучно шепчу я губами спасибо лесному ручью, в котором на каждом камне по солнечному лучу. Спасибо вам, лодки и сети, спасибо плоты и паромы, спасибо деревья и ветер за вашу зеленую крону. Спасибо тебе, кто молод, кто счастлив на этой земле, кто в самый жестокий холод мне говорил о тепле. Виктор Кушманов. Здравствуйте. Я знаю, что интерьеры квартир многих жителей нашей республики украшают картины художника Вадима Краева. Эти работы воспевают сдержанную красоту края, лодки на реке, деревья среди лесов. Да, пожалуй, лучше, чем стихаем поэта, и не скажешь. Эти художественные произведения Вадима Игнатьевича выполнены в технике линогравюры, которая позволяет тиражирование. Поэтому один и тот же пейзаж можно встретить в разных домах, а также в экспозициях выставок. Ведь с одной и той же печатной доски можно сделать оттиски в любом количестве. Но вот чтобы сделать сам оригинал, к примеру, тот же пейзаж, несомненно, нужны талант художника, огромный труд и великое терпение. Вадим Игнатьевич, по воспоминаниям людей, знавших его, был человеком щедрой души и свои работы чаще дарил, чем продавал. 10 февраля был днем его рождения. 13 февраля стал днем его смерти. Памяти Вадима Игнатьевича Краева мы посвящаем эту передачу. Вадим Игнатьевич Краев вошел в историю изобразительного искусства Республики Коми как график-станковист. Но в квартире, где он жил, и куда наша съемочная группа приехала для встречи с его вдовой Галиной Федоровной, мы увидели не линогравюры, а живописные холсты. И это вовсе не случайно. Дело в том, что учился Вадим Краев на живописно-педагогическом отделении Уральского художественного училища прикладного искусства в городе Нижний Тагил. И всю свою жизнь не расставался с этюдником, масляными красками и кистями. Но талант художника ярко проявился именно тогда, когда он взял в руки штихель, то есть занялся линогравюрой. Сразу после окончания училища с 1953 по 1957 год Вадим Игнатьевич работал преподавателем черчения и рисования в 12-й и 21-й школах Сыктывкара. И спустя вот уже столько лет его ученики с огромной теплотой и любовью вспоминают своего учителя. Я с ним познакомился довольно давно. Мы переехали вот в дом на Чернова 3. И я знал уже, что там находятся мастерские художников, но не знал, что мне попался сосед такой, у которого мастерская будет прямо над моей квартирой. А поскольку я еще, учась в школе, пытался, так сказать, готовить себя к карьере художника, занимался очень много, но потом судьба сложилась так, что я это оставил чисто как любительское занятие, а занимался совсем другой работой, то для меня это было, конечно, очень интересно познакомиться с художником, показать ему свою работу. Но поскольку я знал, что Вадим Игнатьевич был довольно известный уже в этот момент, я как-то к нему стеснялся все время подойти, но однажды, поскольку мы были соседями и разговаривали, здоровались, я ему предложил посмотреть свои работы. И удивительно было то, что он как-то с очень большим интересом сразу отнесся, посмотрел эти работы и меня поддержал в этот момент. И вот с этого момента у нас как-то зародилась вот эта вот такая как бы приязнь друг к другу, и я стал к нему часто захаживать. Он постоянно спрашивал меня, какие-то у меня успехи вот в моих этих занятиях. Мы с ним обсуждали очень часто эти работы, он мне очень много советовал. И я считаю, что я все, что я вот сейчас умею, в живописи, в рисунке, я обязан во многом Вадиму Игнатьевичу. Владимир Николаевич, вот я знаю, что вы занимаетесь живописью, а все-таки в то время, когда вы познакомились с Краевым, он уже серьезно
занялся линогравюрой, станковой графикой. Вот как живописец, он вам давал какие-нибудь подсказки? Конечно, очень много. Очень много. Вот мое первое впечатление было, когда я к нему попал в мастерскую, я тоже, в общем-то, ожидал увидеть очень много графических работ, но у него там было очень много живописных. И он всегда очень тепло о них отзывался, вспоминал, и чувствовалось, что у него как-то вот руки немножко тоскуют все-таки по краскам. Но и он это занятие не оставлял, он часто писал. Этюды писал, и картины ему заказывали. Я, в общем-то, и наблюдал, смотрел, он мне показывал свои работы. Было так, в общем-то, для меня очень полезно, интересно наблюдать за вот этой его работой живописной. А вот интересно, когда вы смотрели на его живописные работы, что привлекало больше всего вас в этих работах и что находило отклик в вашей душе? Вы знаете, одна из причин, что мы с Вадимом Игнатьевичем были, в общем, так, на дружеском таком расположении друг к другу, это, видимо, общий настрой души какой-то. Вы знаете, что я по профессии это биолог, и мне приходилось очень много путешествовать, но это работа такая в большей степени романтическая, я бы так ее назвал. Вот. А Вадим Игнатьевич, вот, и судя по его работам и графическим, и живописным, он тоже ведь романтик, и очень любил природу, и вот это было общее для нас, и мы всегда находили очень много общих тем для разговоров, для обсуждений. Я и потом замечал за ним очень такую душевную расположенность к людям, очень большая у него была. И интересные такие вещи потом, уже после его смерти, происходили. Я встречался со многими людьми, и вот приходилось, они узнав, что я тоже рисую, вот говорили, вот у нас, вы представляете, тоже был в школе учитель, он хоть и черчение у нас преподавал, но так нам нравилось, он с таким энтузиазмом все это преподавал, так это было интересно. Я говорю, его случайно не Вадим Игнатьевич Краев звали? Да, говорит, он. Так что вот видите, это человек, который оставил след в душах многих людей. Валентина Ивановна, я знаю, что вы были ученицей Вадима Игнатьевича Краева. Вот мне бы хотелось, чтобы вы поделились с нами воспоминания о нем, какой он был преподаватель, какой он был человек. Прежде всего, мне хотелось сказать, что Вадим Игнатьевич Краев, талантливый художник, по своему характеру несколько отличался от моих знакомых художников. Он был очень мягким, интеллигентным, тактичным и очень приятным человеком. Я всегда относилась к нему с глубокой симпатией и благодарностью за его работы, которые мне близки по духу. И есть в моем доме и в домах моих друзей. Впервые мне посчастливилось встретиться с Вадимом Игнатьевичем в 58-59 годы, когда он работал в школе номер 12 преподавателем рисования и черчения. Несколько уроков он провел и в нашем классе. Я никогда не забуду одного урока, когда Вадим Игнатьевич попросил нас выполнить рисунок на весеннюю тему. И мне никак не удавалось изобразить мальчика, который встал на колено и запускал кораблик. Я очень старалась, но у меня ничего не получалось, поскольку колено мальчика на моем рисунке выглядело очень согнуто, выглядело очень неестественно. Конечно, я была огорчена, но каково было мое удивление, когда Вадим Игнатьевич поставил мне за этот рисунок 5. Это была первая и, пожалуй, единственная 5 по рисованию у меня, поскольку у меня способностей к рисованию не было и нет. Но эта 5, она придала уверенность в моих силах. И я была очень благодарна Игнатьевичу за это. Такой эпизод из школьной жизни, он запомнился мне. Валентина Ивановна, а потом позднее, все-таки, мне кажется, ваши пути с этим художником не разошлись, вы где-то встречались с ним, общались дополнительно? Да, конечно, мы встречались, вообще всегда приятно иметь знакомых художников. Мы встречались и на праздничных застольях друзей, на выставках, просто в городе разговаривали. Ну, человек был очень, конечно, изумительный. Вот его человеческие качества очень привлекали. Валентина Ивановна, вы по своей специальности человек далекий от искусства. Вот все-таки скажите мне, пожалуйста, что вас объединяет с художниками? Потому что я знаю, что
творчески работать, в творчестве творить. И они меня многому научили, потому что вот большинство, они, конечно, работают в одиночестве. И вот эти муки творчества, и вот итоги их деятельности. Практически у нас, поскольку я работаю в науке, наш труд тоже творческий. То есть это как-то, во-первых, обогащает и стимулирует, вдохновляет работы всех творческих людей. Ну и практически я учусь всегда. Ну и благодарны художникам за их труды, потому что они делают жизнь более светлой, радостной. Ну и вдохновляют, конечно. А все-таки что вы взяли лично из характера Вадима Игнатьевича в свою работу, в свое творчество, в свою науку? Прежде всего, это уже практически многие говорят об этом, о том, что в его работах очень четко прослеживается главная мысль — это любовь к нашему краю, к северу. Вот, пожалуй, конечно, вот этот элемент главный в его творчестве, который очень мне близок, и я ему благодарна за это, что он каждый раз своими работами об этом напоминает. Любить свою родину. В книге отзывов о выставке «Наследие», посвященной памяти скульптора Юрия Борисова и графика Вадима Краева, читаем: «Через твою гравюру вижу нашу эпоху. Склоняем головы перед вашим искусством. Спасибо за все, что вы воспроизвели и оставили нам и на века. Спасибо родным, близким, друзьям и всем, кто ценит земную красоту, изображенную художниками, скульпторами, кто для нас организовал эту встречу с искусством». Кстати сказать, инициаторами и организаторами этой экспозиции стали сотрудники Национальной галереи Республики Коми, в стенах которой она и проходила осенью 2000 года. Хочется еще раз вернуться к отзывам посетителей выставки. Благодарю за минуты наслаждения и очищения. Огромное спасибо всем, низкий поклон за организацию этой изумительной выставки. Особенно близкие сердцу работы Краева Вадима. Суровая простота, изумительная техника, огромное терпение. Вот то немногое, что успел увидеть в его картинах. Это история. Спасибо. Как художник-график, Вадим Краев признан не только любителями изобразительного искусства. Его мастерство высоко оценивают и искусствоведы. Валентин Васильевич, скажите, пожалуйста, какая притягательная сила в линогравюрах у Вадима Игнатьевича Краева? Почему на них хочется смотреть, видеть, и притом очень долго, и они как-то вот наполняют душу каким-то особым, что ли, звучанием, содержанием? Ну, мне кажется, это кроется в характере самого художника, наверное. То есть мы все любим красивые пейзажи, но мы не всегда замечаем то, что стоит внимания. А у него обостренное было это чувство к пейзажу. И очевидно, вот он находил такие пейзажи, чтобы нам показать, показывал, умел это передать, поэтому к его пейзажам притягивает. Но у него пейзажи, он же не фотографирует. У него пейзажи — это, в общем, все образы. Я, например, приобрел один пейзаж у него, деревня на Печоре, так? Из-за того, что мне показалось, это родина моей жены. Мы туда ездили, и я видел эту деревню, Сергеева щеля под Уссыльмой. И я так решил, что это и есть. С ним поговорил, он говорит: нет, ничего подобного, это и там подсмотрено. Но вот надо увидеть и создать синтетический вот этот образ, чтобы ты видел, да, настолько характерно, или Коми деревня, настолько с любовью сделано, с этим колодцем, там, с сороками или вороной там на заборе сидят. Лошадь там, и до того это тепло, все согрето его личным вот отношением теплым. Я не говорю о технике, ажурной, таком кружевной. Она не очень изощренная, кружевная. Вот Колчанов, скажем, вспомнить Кировского, тот прям плел такого тончайшую паутину. Иногда даже утомительно. Вот. А у Краева тоже кружевная, но пропорции черного, белого очень хорошо соблюдены. Ну, конечно, он поэт, лирик. То есть вот в этом где-то кажется мне. А вот вы видели его ранние живописные произведения? И как вы думаете, не пропал ли в нем талантливый живописец? Я думаю, не пропал. Все-таки живопись у него интересная, но я больше знаю последние его живописные работы. Потому что я 62-го года в Сыктывкаре, я там не мог видеть эти
Вот. А последние были интересные у него работы. Но если бы он ударился, как говорят, упрощенно в живопись, то вот мы потеряли бы графика. Ведь значение Краева тоже в том, что он был первым, с кого началась линогравюра. И устойчиво это продолжал. Вот он как заразился этим, заразился на даче под Москвой, потом Быстров здесь был покойный, который утонул, выпускник Ленинградской академии художеств. И Краев взялся за это. И у него были ведь последователи, которые Рожин Виталий, потом, значит, Павлов Володя, даже Рэм Николаевич, Валентин Викторович. То есть не то, что не последователи, они уже маститые художники, последние особенно. Но настолько это было заразительно, что они тоже начали. Но Краев один остался на долгие годы. И вся история графики, графического искусства коми, вот связана с именем Краев. То есть без него теперь никуда не деться. Сейчас линогравюра немножко отошла, изменилась. А это такой большой пласт Краева. Вот в этом и большое значение. Поэтому мне кажется, то, что он не занялся живописью, может даже лучше. Был ли он трудягой? Или все давалось ему легко и быстро? Не, еще подобное ничего быстро не давалось. Нет, нет. Именно трудяга. Он корпел, у него крохотная мастерская была, там вот, где на Чернова, эти мансарды со двора, да? Маленькая совершенно. И вот там он постоянно то режет, то рисует, то колесо это крутит, пресс громадный, на котором печатает. Он труженик был. Нет, его даже, он не так легко шел, его и критиковали там, и не очень давали хода, так сказать. Но он пробивался, он на всех зональных выставках и на всесоюзной был выставке. А что бы вы вспомнили именно о нем как о человеке? Очень любил жизнь, природу, сам строил лодку, причем, чтобы с приятелем он строил, и, так сказать, чтобы все было честно, они строили 2 лодки, не разбирая чья. И когда они были совершенно готовы, они их разыграли. И вот на этой лодке он несколько десятков лет, я не знаю, лет 20 ездил, и вот все рисовал, вот эти отсюда и стражи вычеты, и лиственницы, и все это отсюда вот пошло, потому что он страшно был влюблен в природу, в рыбалку. Вот. И это как-то органически шло, все вместе с ним. И очень отзывчивый был человек, очень отзывчивый, такой добрый. Он причем не продержался в председателях, он был председателем Союза одно время. Ну, не мог, надо председателем быть жестким человеком, а он очень мягкий был, он не смог долго удержаться. Он всем помогал, кому мог. Очень и переживал чужие неудачи. То есть человек был очень хороший. Ко всему сказанному о художнике Вадиме Игнатьевиче Краеве необходимо добавить, что помимо графики и живописи он занимался оформительской работой, а также книжной графикой. В коми-книжном издательстве он оформил около 50 книг, и все они отличались глубоким знанием книжной иллюстрации. Его талант, профессионализм и огромное трудолюбие были по достоинству оценены. В 1979 году Краеву присуждено звание заслуженного деятеля искусств Коми АССР, а в 1993-м звание народного художника Республики Коми. Все, кто знал Вадима Краева, отмечают его прекрасные человеческие качества. И, конечно, свет его души нашел отражение в работах. Важно то, что за какую бы работу он ни брался, будь то оформительская работа, будь то вот роспись или картина, тем более гравюра, вот он всегда к своей работе относился удивительно добросовестно. Он выкладывался весь. Это удивительный человек был. Он и как личность был, в общем-то, в лидерах. Он был очень уважаем всеми, хотя он работал и в художественном совете, председательствовал, и председательствовал в Союзе художников, был председателем тоже. И на всех постах он отлично справлялся со своей работой и был всегда уважаем всем коллективом без исключения. Это вот такое редкое качество. Тоже любовь у нас была к природе,
палаткам, к машине. Он, ну, неоднократно ездили мы с ним, значит, и здесь, в республике, и ездили вот в Вологду, и ездили в Ефимовскую на, значит, похороны Юры Борисова. Ездили в Ленинград, он у меня всегда был штурманом. Правда, он дремал, но не важно. Важно, чтобы моральная поддержка была. Вот. Так что мы как-то, ну, любили, что ли, друг друга, вот как вот, родственные души. Вы великолепно знаете образ жизни художников, знаете, как они работают. Даже в то время уже была эта невостребованность, которая особенно ярко проявляется сейчас. Вы помните, да, Екатерина Дмитриевна сказала, что они давали их, немножко поддерживали, давали им заказы. Вот. И потом они все время жили в напряжении. То совет каждый месяц, потом выставкомы. Вот. Выставком примет, не примет работу. Вот. Работу принял выставком, значит, надо думать, когда, как реализовать ее. Оплатит, не оплатит, вовремя оплатит или нет. У них же нет зарплаты, вы же знаете. Я помню, когда вот он делал роспись в Печоре, в Доме культуры железнодорожников, ему не платили, я не знаю, наверное, больше, чем полгода за эту работу. И в итоге получил копейки, потому что деньги обесценились. Знаешь, для, вот я художников, ну, по истечении многих лет, я их стала понимать. О том, что иногда они себя ведут не совсем таким подобающим образом, но это обусловлено именно условиями их работы. Вот я так понимаю. И потом настолько у них эта самоотдача сильна, что где-то бывает вот, что им надо расслабиться, да, стресс снять. И, конечно, женам очень трудно. Это могут только вот понять жены художников. У всех такое мнение, что художники гребут лопатой. Вот вы улыбаетесь, на самом деле. Вот сколько мы с ним, когда вот ездили по, ну, были в путешествиях по Закавказью, были несколько раз в Белоруссии, вот выезжали, все удивляются, как нет зарплаты, как нет отпуска. У них же нет отпуска. И поэтому, когда мы в отпуске были, это целая проблема. 2 недели, все, да. Да, деньги кончаются, или даже не только деньги кончаются, а потому что надо работать, вот работа ждет. А потом это люди от Бога. У них в какой-то степени свой мир, внутренний мир. Вот, и они где-то бывают очень открытым Богом, где-то бывают закрытым. Я хотела бы пожелать нынешним женам внешних художников, чтобы они обязательно, по мере возможности, все же ездили, посещали выставки, там, где принимают участие их мужья. Для меня это большим укором. Я до сих пор не могу себе простить, что я не была ни на одной выставке, ни в Петрозаводске, ни в Вологде, ни в Кирове, нигде не была. Причина здесь даже вот в том, что для меня была работа. У меня во время выставки то госэкзамены, то отчеты, если уже заочно работала. Несколько раз выставка была на выезде, когда вот выставки были, я выезжала в Иркутск на прием госэкзамена. И получалось так, что ни на одной выставке, кроме Сыктывкарской, ни одной выставку не видела. Вот, чтобы жены это учли. Я хотела бы вот еще о чем сказать, чтобы жены художников были опорой своим мужьям. Если они будут выезжать с ними на выставки, или даже во время работы, в домашних условиях, чтобы они понимали их, чтобы не выплескивали свое какое-то недовольство, даже вот какие-то жизненные неустроенности. Потому что я говорила, что мир художника — это очень сложный мир. Характер художника очень сложный, их надо понимать. Вот я хотела пожелать всем, чтобы они понимали своих мужей и поддерживали их.
Биографические листы Вадима Краева пронизаны трепетным, бережным отношением к природе, к людям, всепоглощающей любовью к светлой родине, созвучной поэзии Виктора Кушманова. Спасибо, снега и туманы, спасибо, охотник, рыбак, за сладкий дымок над кострами, за горький и крепкий табак. Спасибо за землю такую, где жить мне и жить не тужить, лесную опушку глухую и поле простое любить. Виктор Витальевич, когда мы начали готовить передачу о Вадиме Игнатьевиче Краеве, то у режиссера Татьяны Рожиной и у меня возникла мысль, что в творчестве Вадима Игнатьевича и вашей поэзии есть точки соприкосновения. Как вы думаете, мы правы или нет? Ну, чтобы не быть голословным и не объяснять общность, я прочту вам стихотворение, написано как раз в те годы, 65-е годы, когда мы часто общались. Это стихи о природе творчества, может, отчасти этой природы, потому что она очень многообразна. И это будет моим ответом. Может, ветер выдумали люди и назвали ветром настроение, может, он несбыточен, так чудо. Зря трепещут листья на деревьях. Может, ветер — это просто вздох, ожидание или откровение. Кто хоть раз его увидеть мог, ветер, а не рук его творения. Я его нарисовать пытался. Я истратил всю палитру красок. Рисовал я худенькую, как ветка. Синим рисовал его и красным. Ветра не было, а были краски, нарисованные ветром. А потом увидел, на полотне небосвода ветер рисовали облака. Ветер рисовали трубы заводов, ветер рисовала река, рисовали ветер знамена синие, самолеты и косынки диарок, рисовали ветер птицы милые над косяками судов и байдарок. И ветер гремел, как на пристани ящики. Он был белым, синим и голубым. Я это понял, он мог быть любым. Главное, он был настоящим. Очень здорово жить на свете, если знаешь, как рисовать ветер. Так вот, я думаю, что Вадим, наверное, немножко знал, как это делается. Именно север, конечно. Север — это земля, необычная земля, откладывает в наших глазах, в наших душах некоторую открытость. Вот эта открытость, она, кстати, я называю открытостью, вот и есть, которая привлекает читателя или зрителя к искусству того или другого человека. Открытость, в которой есть доверчивость. Там, где открыто и доверчивость, нет места или совсем мало места для лжи. И вот, видимо, вот это желание быть правдивым и сближает северных художников, в том числе Вадима Краева. Ну вот я знаю, что вы бывали в мастерской Вадима Игнатьевича и наблюдали порой даже, как он работает над оформлением книг, над созданием каких-то своих линогравюр. Вот вообще, как вы, вот сейчас его нет, как вы относитесь к творчеству Вадима Игнатьевича Краева? Какие у вас мысли, чувства, когда смотрите на его гравюры? Когда не зайдешь к нему, то есть когда я не заглянул к нему, еще в старой мастерской на Чернова и в новой, он все время работал. Все время. И разговаривая с тобой, он все время не выпускал из рук. Или карандаш, или перо, или там резец, там что-то такое, вот как это называется, это инструмент. Все время работал, все время разговаривал. Не выпуская из рук. Если даже было застолье, иногда вот такое узкое, он все равно что-то в руках переворачивал листы, все не взглядывался, и как будто наполовину он был там, а наполовину с нами. И меня поражало его поведение, два таких резких качества: спокойствия и некоторые чувства неудобства. Мне казалось, что он часто себя чувствует неудобно. Неудобно где-то вот люди там свободно чувствуют, шутят, веселятся, там говорят слова, острят, он все время как будто ему хотел встать и уйти. И вот это качество я называю очень качеством, присущим только очень интеллигентным людям. И вот эта вот интеллигентность, как-то странно
как бы растворена была его в даре. Вот та же вот скромность, и она присуща вот его работам. И вот эта скромность, которая выражается не только, вот, дескать, вот нельзя как-то там махать руками или громко говорить, а скромность другая. Она очень четко, профессионально и в то же время человечна. Например, на его работах мало лишних деталей. Есть вот художники, которые от щедрости своей души ставят одну деталь, вторую рядом и не подозревают, что одна яркая деталь убивает другую деталь. У него еще было другое чувство, чувство отбора. Это тоже относится к человеческой интеллигентности. Вот такое у меня осталось ощущение и живет от его, общее ощущение от его работы. Когда мы хоронили в хмурый зимний день Вадима, шли долго между могил по узкой тропинке, еле гнулись от тяжести снега, и вдруг уже над гробом, когда говорят речи, какие-то слова, его друг Манчик Владислав сказал: а что тут говорить? И закидали могилу землей. Я подумал, на самом деле, что особенно говорить? Мы хоронили художника. Вадим Игнатьевич Краев родился 10 февраля 1930 года в деревне Полушнур Кировской области. Скончался в Сыктывкаре 13 февраля 1995 года. Спасибо за соль и за сахар. Спасибо за кровь и огонь. Веселые жители, пахарь, геолог, пилот, платагон. Спасибо тебе, береза, мой белый прощальный платок у старого перевоза на перекрестке дорог. Спасибо тебе, кто молод, кто счастлив на этой земле, кто в самый жестокий холод мне говорил: